Глава 2256. Гигантская марионетка. Между кончиками его пальцев тут же вспыхнула вспышка серебряного духовного пламени, и он схватил что-то, прежде чем силой вытащить это из воздуха. Глаза Серебряной Луны расширились, когда она пристально посмотрела на руку Ханли, и Ханли улыбнулся, медленно раздвинув пальцы. Внутри серебряного пламени была тонкая серая линия, которая непрерывно извивалась, но как бы она ни боролась, она не могла вырваться из рук Ханли. Серебряная Луна был весьма ошеломлена, увидев это, и Ханли объяснил. Это загрязнение инь-ци, которое кажется живым существом, но на самом деле не имеет никакой формы. Оно может проникать в физическое тело, не будучи обнаруженным, и при нормальных условиях и определенных обстоятельствах даже существа на стадии интеграции тела не смогут его обнаружить, только после того, как оно накопится в определенной степени и самопроизвольно прорвется, о его присутствии станет известно. Что? Разве это не значит, что я уже? Серебряная Луна сильно испугалась, услышав это, и поспешно проверила свое внутреннее состояние. Будь уверена, я знаю о присутствии этой штуки, поэтому я, естественно, не собирался позволять ей приближаться к нам. Я уже сдержал ее своим духовным чутьем, усмехнулся Ханли. Ты меня сильно напугал. Ты намеренно скрыл от меня эту информацию, не так ли? Сказала Серебряная Луна, закатив глаза в непреднамеренно соблазнительном образе. Даже несмотря на решительное и стойкое психическое состояние Ханли, он не мог не быть на мгновение очарован ее потрясающей красотой и немедленно отвел взгляд. Дело не в том, что я не хотел говорить тебе об этом заранее, просто этот тип опасен только из-за своей необнаружимой природы. Будучи обнаруженным, даже существо на стадии пространственного закаливания сможет легко удерживать его на должном уровне. Бей его своим духовным смыслом. То, что отразить это так легко, это большое облегчение. Серебряная Луна была в восторге, услышав это, и поспешно высвободила и свое духовное чутье. Мы должны добраться до сокровищ священного предка Целина, как только выберемся из этого лабиринта, верно? Мы уже прошли мимо двух так называемых павильонов сокровищ, но сокровища там смогут обмануть только среднее дьявольское существо. Их нигде нет. Тут должно быть что-то достаточно ценное, чтобы привлечь наше внимание, сказала Серебряная Луна с улыбкой. Обычный священный предок, скорее всего, не был бы способен принять какие-либо другие меры, но в период расцвета священного предка Целина его репутация была практически сравнима с репутацией 3 дьявольских патриархов, поэтому впереди должны быть более серьезные препятствия, ответил Ханли. Что еще он мог установить? Я предполагаю, что это, скорее всего, будет какое-то мощное ограничение или формирование, предположила Серебряная Луна. Возможно, равнодушно ответил Ханли. Пока они вдвоем разговаривали друг с другом, возникла еще одна группа чудовищных проекций, которую нужно было быстро уничтожить. В этот момент они, наконец, вышли из лабиринта, и впереди появились гигантские красные ворота высотой в несколько сотен футов. Поверхность ворот была испещрена чернильно-черными дьявольскими узорами, и они казались чрезвычайно тяжелыми. Ханли направил свое духовное чувство к воротам, оценивая их синим светом, вспыхивающим в его глазах, и сказал довольно удивленно. Эти ворота построены из кристалла огненного происхождения. Похоже, этот священный предок Целин был богаче, чем я мог вообразить. Говоря это, Ханли указал пальцем на гигантские ворота, и из кончика его пальца вырвался шар серебряного пламени, а затем в мгновение Ика исчез в воротах. Бесчисленные вспышки малинового пламени тут же в безумии вырвались из ворот, превратив их в гигантские пылающие ворота, но в то же время ворота медленно начали открываться под грохот. Обжигающая аура мгновенно вырвалась из-за ворот, и как только она вошла в контакт с Серебряной Луной, выражение ее лица резко изменилось, когда она отступила на несколько шагов назад, в то время как защитный духовный свет вокруг ее тела беспорядочно вспыхивал. За гигантскими вратами находилось море малинового пламени, которое было намного горячее, чем обычное пламя, и даже Серебряная Луна на стадии интеграции тела не осмеливался позволить ему вступить в прямой контакт с ее телом. Брови Ханли слегка нахмурились, увидев это, но он остался на месте. Поскольку его дух охватывал небесное пламя, это пламя ни в коей мере не могло причинить ему хоть малейшего вреда. Тем не менее, он мог чувствовать некоторые ограничивающие колебания, исходящие из моря огня, так что все было явно не так просто, как казалось. Помня об этом, он немедленно наложил ручную печать, прежде чем открыть рот, чтобы выпустить серебряный огненный шар, который мгновенно превратился в огромного огненного ворона размером около 10 футов. Огненный ворон расправил крылья и издал ясный крик, а затем нырнул головой в море огня. Все малиновое пламя на пути огненного ворона тут же разделилось, образовав путь шириной около 10 футов. «Пойдем, Серебряная Луна», — сказал Ханли, сделав шаг вперед, а затем внезапно появился прямо в центре тропы. Серебряная Луна улыбнулась и немедленно последовала за ним. Таким образом, они вдвоем смогли пройти через море огня позади серебряного огненного ворона. Под расколовшимся морем пламени лежали бесчисленные малиновые кристаллы размером с кулак, усеивающие всю землю, и каждый кристалл испускал пучки малинового огня.
Хань Ли и Серебряная Луна парили в воздухе на высоте около 10 футов, летя за Серебряным огненным вороном, и в мгновение ока достигли центра Огненного моря. Внезапно земля под Серебряным огненным вороном раскололась, и толстая рука, держащая гигантский полупрозрачный клинок, метнулась вперед и мгновенно разрубила Огненного ворона пополам. Если бы обычному духовному зверю был нанесен такой тяжелый удар, он, по крайней мере, получил бы серьезные ранения и, возможно, даже был бы убит. Однако у Огненного ворона не было твердого тела, поэтому две половины его тела мгновенно снова слились в одну. Сразу после этого он спикировал вниз, энергично взмахнув крыльями вниз, посылая бесчисленные полосы серебряного света, падающие на землю внизу. Раздалась череда оглушительных грохотов, и бесчисленные кристаллы, упавшие на землю, были разбиты полосами серебряного света. Только что появившаяся малиновая рука мгновенно испещрилась дырами и, казалось, вот-вот полностью развалится. Прямо в этот момент еще один массивный малиновый кулак вырвался из близлежащей земли и нанес жестокий удар серебряному огненному ворону, выпустив шквал бесчисленных малиновых рун, которые полностью разбросали огненного ворона на бесчисленные точки серебряного пламени, лишив его возможности вернуться в первоначальный вид за короткое время. Увидев это, Хань Ли остановился в воздухе, его глаза слегка сузились, а на лице Серебряной Луны появилось удивленное выражение. Море огня начало яростно подниматься, и земля внизу задрожала, когда появилась гуманоидная марионетка ростом более 100 футов. Марионетка была одета в малиновые доспехи, покрывавшие каждый дюйм ее тела, а ее тело было прикреплено к разрушающейся руке, держащей гигантский клинок. По всему телу марионетки вращались полоски малинового пламени, а в ее надпереносе был встроен малиновый кристалл. «Это кристальная дьявольская марионетка», — воскликнул Хань Ли, увидев гигантскую марионетку. Эта марионетка была намного больше, чем другие кристальные дьявольские марионетки, которых он видел раньше, но ее аура указывала на то, что это определенно была кристальная дьявольская марионетка, причем одна из марионеток довольно высокого калибра. «Что такое кристальная дьявольская марионетка?» — спросила Серебряная Луна. Марионетки из кристалла дьявола создаются с использованием уникальной для царства старших дьяволов техники усовершенствования марионеток. Я видел некоторых из них в прошлом, но ни одна из них не может сравниться с этой марионеткой, которая близка к вершине стадии интеграции тела, быстро объяснил Хань Ли. Прямо в этот момент гигантская марионетка уже полностью вышла из-под земли и немедленно направила свой гигантский клинок на Хань Ли. Марионетка была довольно массивной и громоздкой, но ее удар саблей был быстрым, как молния, и он мгновенно достиг Хань Ли, поразив его леденящим кровь ощущением, которое грозило заморозить его кровь. Небесный ледяной свет. Интересно, неудивительно, что ты смог рассеять моего серебряного огненного ворона. Глаза Хань Ли загорелись, когда он направил свое духовное чувство к гигантскому клинку, затем поднял руку вверх, небрежно поймав клинок. Раздался глухой стук, когда мощные ударные волны разразились во всех направлениях, заставив все море огня снова яростно взметнуться. Ледяной свет хлынул на Хань Ли от гигантского клинка, но он, казалось, совершенно не пострадал. Действительно, с нынешним физическим телом Хань Ли этот ледяной свет был далеко недостаточно силен, чтобы причинить ему вред. Однако это были еще не все возможности гигантской марионетки. Холодный свет вспыхнул в его глазах, и он внезапно открыл рот, выпустив столб белого света. В то же время он взмахнул другой рукой в воздухе, и возникла гигантская малиновая рука, вокруг которой вращались бесчисленные руны. И эта рука тут же яростно обрушилась на Хань Ли. Вспышка палящего красного света хлынула вниз вместе с рукой, и в воздухе сразу же разнесся запах горелого. Красный свет, казалось, был способен раствориться в пространстве, и это было ярким свидетельством того, насколько он был устрашающим. Глава 2257. Марионеточная армия. Выражение лица Хань Ли слегка потемнело, когда он махнул рукавом вперед, выпустив вспышку серого света. Как только столб белого света соприкоснулся с серым светом, тот внезапно растворился в воздухе. В то же время Хань Ли вытянул из рукава чистую белую руку, а затем неторопливо протянул ее к приближающемуся красному свету и гигантской малиновой руке. Его беспечный на вид удар ладонью мгновенно смог пробить красный свет, прежде чем столкнуться с гигантской малиновой рукой, которая была немедленно поражена вспышкой разрушительной силы и рассыпалась в порошок. Несмотря на это, гигантская марионетка оставалась совершенно бесстрастной, и от ее тела исходил малиновый свет, когда несколько дьявольских звериных проекций, напоминавших гибриды коровы и тигра, появились, прежде чем наброситься на Хань Ли. Прямо в этот момент Хань Ли открыл рот, чтобы выпустить полосу ци лазурного меча, которая мгновенно достигла марионетки, прежде чем вращаться вокруг ее массивного тела. Духовный свет яростно вспыхнул из тела марионетки, и она была мгновенно разрезана пополам по талии и упала на землю. Что касается только что созданных чудовищных проекций, то все они исчезли в клубах дыма.
Однако в следующее мгновение палящее малиновое пламя вырвалось из кристаллов на земле, выпустив бесчисленные полупрозрачные нити, которые внезапно снова стянули две половины тела марионетки вместе, и ее раны мгновенно зажили. Выражение лица Хань Ли осталось неизменным, когда он увидел это, и он опустил руку вниз, после чего мерцающая золотая рука размером около акра появилась над марионеткой, а затем рухнула вниз с разрушительной силой. Гигантская марионетка была полностью обездвижена огромной силой ладони, и по всему ее телу появились бесчисленные белые трещины, прежде чем она взорвалась шаром красного света. Шар золотого света размером с кулак вырвался из взрыва, прежде чем немедленно попытаться убежать, но Хань Ли, казалось, уже предвидел это, и он холодно хмыкнул, сделав хватательное движение вытянутой рукой. Золотой шар света был немедленно окутан вспышкой огромной силы, а затем попал в руки Хань Ли, и он посмотрел вниз и обнаружил, что это был золотой шар, пронизанный дырами и замысловатыми рунами. Шар был практически невесомым и казался совершенно пустым. «Скорее всего, это ядро куклы», — сказал Хань Ли с заинтригованным выражением лица, осматривая золотой шар в своей руке. Увидев это, на лице Серебряной Луны появилась кривая улыбка. Она знала, что силы Хань Ли будут для нее невообразимы теперь, когда он достиг стадии Великого Вознесения, но она не была свидетельницей того, каков он в действии с момента его прорыва, поэтому у нее не было стандарта, по которому можно было бы судить, насколько он силен. Однако она знала, что определенно не сможет противостоять этой гигантской марионетке, но Хань Ли с легкостью уничтожил ее. Это дало Серебряной Луне понять, насколько огромна разница между ней и Хань Ли, и осознание этого слегка опечалило ее. Как раз в тот момент, когда она погрузилась в свои мысли, точки серебряного пламени в воздухе сошлись, и снова появился серебряный огненный ворон. Однако в этот раз Хань Ли не стал стимулировать огненного ворона продолжать движение вперед. Вместо этого он спрятал золотой шар в руке, прежде чем охватить своим духовным чувством окружающую местность, а затем немедленно наложил ручную печать. Огненный ворон поднял голову и издал ясный крик, после чего его тело начало резко увеличиваться в размерах. В мгновение эйка он увеличился до более чем 1000 футов в длину, заставив окружающее его море огня вернуться назад, образовав огромную пустую территорию. Затем Хань Ли указал пальцем на серебряного огненного ворона, прежде чем произнести слово «поглотить». Раздался громкий грохот, когда огненный ворон взмахнул крыльями, высвободив бесчисленные серебряные руны, и в то же время во всех направлениях хлынул взрыв огромной всасывающей силы. Окружающее море огня мгновенно слилось с огненным вороном примерно через дюжину массивных столбов пламени, и как только пламя соприкоснулось с телом огненного ворона, оно мгновенно поглотилось. По мере того, как огненный ворон поглощал все больше и больше малинового пламени, его тело расширялось все дальше и дальше, и вскоре все море огня было полностью поглощено, таким образом, наконец, раскрывая истинный вид окружающей местности. Серебряная Луна быстро осмотрела окрестности, и на ее лице появилось удивленное выражение. В настоящее время они располагались на высокой платформе площадью около 1000 акров, усеянной малиновыми кристаллами. Вокруг платформы располагалась бескрайняя траншея, внутри которой находились бесчисленные глубокие кратеры разных размеров. Духовный свет сиял во всех этих кратерах, и внутри каждого из них находилась кристальная дьявольская марионетка. Эти марионетки были одеты в пятицветные доспехи, вооружены оружием разных форм и размеров, и среди них было даже несколько угрожающих звероподобных марионеток. На первый взгляд можно подсчитать, что таких марионеток было около 100 000. Хань Ли быстро окинул взглядом окрестности и обнаружил, что большинство марионеток находились на стадии формирования ядра и зарождения души, а около 10% из них находились на стадии трансформации божества и стадии пространственного закаливания. Однако больше всего привлекали внимание десятки первоклассных марионеток, которые очень напоминали ту, которую он только что уничтожил. Эти кристальные дьявольские марионетки еще не достигли поздней стадии интеграции тела, все они находились на ранней и средней стадиях. Если бы эта армия марионеток появилась во внешнем мире, она была бы достаточно мощной, чтобы сравнять с Землей многие крупные державы. Похоже, священный предок Целин был мастером в усовершенствовании кристальных дьявольских марионеток. Это довольно приятный сюрприз, сказал Хань Ли, поглаживая собственный подбородок со слабой улыбкой. Серебряная Луна уже была совершенно ошеломлена увиденным, и только сейчас она пришла в себя и спросила: «Что ты планируешь делать с этими марионетками?» «Конечно, я их всех заберу». «Что мне еще делать?» «Оставить их кому-нибудь другому». Хань Ли ответил без каких-либо колебаний. «Хорошо, я помогу тебе их собрать», — сказала Серебряная Луна взволнованным голосом. Хань Ли кивнул в ответ, и Серебряная Луна немедленно поднялась в воздух, щелкнув запястьем, чтобы выпустить несколько браслетов-хранилищ в сторону всех марионеток в одном направлении. Хань Ли также взмахнул рукавом в воздухе, чтобы высвободить десятки браслетов для хранения, которые устремились в разные стороны. Духовный свет всех цветов яростно вырвался из этих браслетов для хранения, и все кристальные дьявольские марионетки, захваченные духовным светом, быстро исчезли.
Там было поразительное количество марионеток, но, работая вместе, они вдвоем смогли собрать всех марионеток довольно быстро. Однако при попытке собрать десятки марионеток на стадии интеграции тела, марионетки внезапно выпустили световые барьеры, чтобы удержать на расстоянии от себя браслеты для хранения. Вместо того, чтобы разозлиться на это, Серебряная Луна была в восторге и сразу же начала швырять в воздух заклинательные печати разных цветов, которые в мгновение ока исчезли в телах этих первоклассных марионеток. Тела гигантских марионеток слегка вздрогнули, прежде чем они прекратили сопротивление и тоже были спрятаны в браслеты для хранения. После того, как последняя марионетка была собрана, вся платформа внезапно начала проваливаться под землю сама по себе, производя колоссальный грохот. Увидев это, Серебряная Луна поспешно полетела обратно к Ханли, в то время как Ханли поднял руку, чтобы вытащить серебряного огненного ворона, прежде чем стоять на месте, сцепив руки за спиной. Только после того, как вся гигантская платформа погрузилась в землю более чем на 1000 футов, сильные толчки прекратились. В этот момент внимание Хань-Ли и Серебряной Луны было привлечено в одном направлении, где на серой каменной стене располагалась лазурная каменная дверь. «Пошли. Я не чувствую там никаких ограничений, так что, должно быть, именно здесь хранится истинное сокровище священного предка Целина», сказал Хань-Ли с улыбкой. Серебряная Луна кивнула в ответ с легким волнением в глазах. Таким образом, они оба немедленно направились к каменной двери. Как только они оказались на расстоянии нескольких десятков футов от каменной двери, Хань-Ли взмахнул рукой в воздухе, и дверь распахнулась взрывом огромной силы. За воротами оказался массивный зал, внутри которого стоял ряд длинных каменных скамеек с разложенными на них различными предметами. В глазах Хань-Ли появился намек на восторг, и он немедленно вошел в зал вместе с Серебряной Луной. Войдя, Хань-Ли осмотрел окрестности и обнаружил, что на каменных скамьях были расставлены нефритовые коробки разных размеров рядом с разными сокровищами. Все эти сокровища либо светились сверкающим светом, либо были ветхими и совершенно ничем не примечательными на вид. Однако, судя по их аурам, все они были сокровищами высшего качества, которые могли легко вызвать войну во внешнем мире. Несмотря на это, Хань-Ли не проявил особого интереса к этим сокровищам. Вместо этого его взгляд был обращен на 3 каменные платформы в зале, которые были выше всех каменных скамеек. На этих 3 замысловатых каменных платформах находились 3 разных предмета: ржавая лазурная алебарда, желтая тыква и чернильно-черный летающий ковчег длиной всего около полуфута. Глава 2258. Возвращение в царство духов. Хань-Ли направил свое духовное чувство к 3 сокровищам, и выражение его лица сразу слегка изменилось. Внимание Серебряной Луны также было полностью приковано к этим 3 сокровищам. Хань-Ли первым взмахнул рукой в сторону лазурной алебарды, и она тут же полетела к нему. Он поймал алебарду, прежде чем кратко ее оценить, затем улыбнулся и передал ее Серебряной Луне. Это сокровище, включающее в себя фрагмент глубокого небесного сокровища. Мне оно не очень полезно, но для тебя оно должно подойти идеально. Спасибо, брат Хань. Серебряная Луна с ликованием приняла алебарду и с ликующим выражением лица начала ее рассматривать. Тем временем Хань-Ли схватил желтую тыкву, и после еще одной краткой оценки на его лице появился намек на удивление. Затем он перевернул руку, чтобы убрать тыкву, прежде чем обратить взгляд на последнее сокровище из 3. Этот миниатюрный летающий ковчег, скорее всего, был легендарным священным ковчегом чернильного духа. Хань-Ли некоторое время осматривал ковчег прищуренными глазами, затем наложил ручную печать и указал пальцем на ковчег. Миниатюрный ковчег слегка вздрогнул, прежде чем самостоятельно подняться с каменной платформы, и чернильно-черные руны появились вокруг него, когда он начал резко увеличиваться в размерах. Все сокровища в зале начали беспрестанно гудеть, словно вступая в резонанс с черным ковчегом. Примерно через час поверхность озера наверху внезапно начала взбалтываться, и во всех направлениях хлынули огромные волны. Раздался сокрушительный грохот, и весь ледник, на котором располагалось озеро, раскололся, и среди шквала льда и снега появился гигантский черный объект. Это был гигантский ковчег длиной более 10 тысяч футов. Ковчег состоял из более чем 10 уровней, и на его поверхности были выгравированы бесчисленные глубокие духовные узоры. В передней и задней части гигантского ковчега стояло около дюжины гигантских серебряных флагов разной высоты с изображениями всех видов странных и экзотических зверей. На палубе ковчега располагалась армия охранников из кристальных дьявольских марионеток. И как только ковчег появился, он унесся прочь, как шар черного света, исчезнув вдалеке в мгновение ока. 2 месяца спустя над небольшим горным хребтом в царстве духов внезапно раздался грохот, и темные облака сошлись со всех сторон, образовав огромный черный вихрь. Из вихря вырвались всплески пространственных колебаний, внутри вихря переплелись бесчисленные серебряные дуги молний, после чего медленно появился массивный черный ковчег. Все близлежащее пространство яростно исказилось, как будто небо вот-вот разорвется на части, а на верхней палубе ковчега стояли Хань-Ли и Серебряная Луна.
Мы наконец-то вернулись в царство духов. Это оказалось проще, чем я ожидал. Это довольно приятный сюрприз, что этот ковчег также обладает пространственными способностями, сказал Ханли, и на его лице появилось довольное выражение. Вход в пространственный узел, который мы нашли, был не таким уж стабильным, поэтому я подумала, что потребуется больше времени, чтобы вернуться в царство духов, сказала Серебряная Луна с взволнованной улыбкой. В любом случае, эта поездка в царство старших дьяволов была очень плодотворной, сказал Ханли с улыбкой. Действительно, это было именно так. Серебряная Луна ответила восторженным кивком, думая о части сокровищ Целина, которую дал ей Ханли. Хорошо, теперь, когда мы вернулись в царство духов, давайте определим наше текущее местоположение и вернемся на священный остров. Старший Мо и старший Осиа должны ждать нас там, спокойно сказал Ханли, когда он быстро раскинул свое духовное чувство по всему горному массиву. Похоже, мы не слишком далеко от человеческой территории, заметила Серебряная Луна. Мы прибыли в место, немного отличающееся от предполагаемого пункта назначения, но, к счастью, это место даже ближе к человеческой территории, чем ожидалось, ответил Ханли. Это здорово. Давайте отправимся прямо сейчас, сказала Серебряная Луна в экстазе. Таким образом, черный ковчег слегка вздрогнул, прежде чем помчаться по воздуху по приказу Ханли, в то время как черный вихрь медленно исчез вскоре после ухода ковчега. Полгода спустя патриарх Хосяа и Мо Цзиньли что-то обсуждали в зале, расположенном на священном острове. По обе стороны зала стояло около дюжины старейшин Святого Острова. Брови патриарха Осяа были нахмурены от беспокойства, когда он сказал: «Уважаемый Даос Хань уже должен вернуться. Может ли быть так, что он столкнулся с какой-то проблемой в царстве старших дьяволов?» Мо Цзиньли покачал головой в ответ. «Не волнуйтесь, уважаемый Даос Хань гораздо более могущественный, чем мы можем себе представить. Как с ним может что-то случиться, если даже эта королева Стимбареров не смогла его убить? Может быть, это и правда, но в этом мире бесчисленное множество могущественных существ, и он часто попадает в неприятности. Кто знает, не попал ли он снова в горячую воду?» Сказал патриарх Хосяа, поджимая губы. «Ха-ха, почему ты звучишь как сварливый отец, ругающий своего зятя? Ты на самом деле не пытаешься соединить свою внучку и уважаемого Даоса Ханя, не так ли?» Сказал Мо Цзиньли, поглаживая подбородок с забавной улыбкой. «Ну и что, если это были мои намерения? Учитывая способности Линер, я не могу с уверенностью сказать, что она достигнет стадии Великого Вознесения, но у нее определенно больше шансов достичь этого уровня, чем у всех остальных здесь. Кроме того, если моя внучка станет спутницей уважаемого Даоса Ханьли, наши человеческие и демонические расы действительно станут одной большой семьей, сказал патриарх Хосяа. Услышав это, на лицах всех старейшин Священного Острова в зале появилось неловкое выражение, но они не осмелились возразить. Мо Цзиньли мог только покачать головой с кривой улыбкой, но ему пришлось признать, что патриарх Хосяа был прав. Я слышал, что у уважаемого Даоса Ханя уже был спутник Daa в человеческом мире, и они, кажется, очень близки. В противном случае он не удержался бы от поиска спутника Daa, даже проведя столько лет в царстве духов. Может быть, это и правда, но существа нашего калибра очень часто находят нескольких товарищей Daa. Возможно, я стар, но я еще не слишком стар, и я могу сказать, что уважаемый Даос Хань определенно испытывает некоторые чувства к моей Лин, усмехнулся патриарх Хосяа. Мо Цзиньли кивнул в ответ с задумчивым выражением лица. Если подумать, уважаемый Даос Хань все еще намного моложе нас. Если он захочет найти себе еще несколько компаньонов Daa, есть хороший шанс, что он сможет произвести на свет несколько чрезвычайно талантливых потомков. Патриарх Хосяа слегка запнулся, услышав это, и уже собирался ответить, когда в зале внезапно раздался слегка раздраженный мужской голос. «Пожалуйста, прекратите шутить в мой адрес, коллеги Даоса. В противном случае я бы даже не осмелился прийти к вам». Как только голос затих, Ханьли и Серебряная Луна появились у входа в зал среди всплеска пространственных колебаний. На лице Ханьли сейчас было смиренное выражение, а на лице Серебряной Луны появился легкий румянец. «Ах, мы выражаем свое почтение старшему Ханю». Старейшины Священного Острова поспешно собрались, чтобы засвидетельствовать свое почтение, а патриарх Хосяа и Мо Цзиньли обменялись восторженными взглядами. «Наконец-то ты вернулся, уважаемый Даос Хань». Я начал немного волноваться. «Ха-ха, я думал, ты сбежал с моей Линер». Два существа стадии Великого Вознесения также поднялись на ноги, чтобы поприветствовать Ханьли. «Извините, что заставил вас волноваться, дорогие даосы», сказал Ханьли с улыбкой, прежде чем слегка кивнуть старейшинам Святого Острова. «Теперь вы все можете идти. Мы оба хотим поговорить с уважаемым Даосом Ханем наедине», сказал патриарх Хосяа всем старейшинам. Старейшины Священного Острова сразу же дали утвердительный ответ, прежде чем покинуть зал. После ухода старейшин Ханьли сел напротив Мо Цзиньли и Осяа, а Серебряная Луна подошла к патриарху Осяа и возмущенно надула губы, прежде чем встать позади него.
Было ясно, что она все еще была весьма смущена тем, что он сказал ранее. Друг Даос Хань, брат Сяо и я, скорее всего, погибли бы в царстве старших дьяволов, если бы не ты. Я буду помнить, что ты сделал для нас, искренне сказал Мо Цзиньли, когда он сжал кулак в знак приветствия Хань Ли. Действительно. Если бы уважаемый Даос Хань не пришел спасти нас, эта древняя печать стала бы могилой для всех нас. Я обязательно отплачу тебе за это, уважаемый Даос Хань. Патриарх Ося также выразил благодарность Хань Ли. Вы слишком добры, уважаемые даосы. Вы так много сделали для наших двух рас за эти годы. От меня только ожидали, что я сделаю все, что в моих силах, чтобы спасти вас, поспешно ответил Хань Ли. Хе-хе, это не одно и то же. Мы действительно внесли большой вклад в развитие наших двух рас, но это все равно не меняет того факта, что ты спас нам жизни. Это то, за что мы должны отплатить, настаивал Мо Цзиньли. Патриарх Хося также кивнул в знак согласия. Увидев это, Хань Ли мог только покачать головой со смиренной улыбкой. После этого Хань Ли и два существа стадии Великого Вознесения обсудили свой опыт в царстве старших дьяволов, а также некоторые вопросы, касающиеся королевы Стимбареров. Конечно, Хань Ли не упомянула о древнем истинном бессмертном, все еще живущем в первоначальном запечатанном месте. Он просто приписал разрушение королевы Стимбареров Баахуа и древней печати, и у патриарха Сяо и Мо Цзиньли не было причин подозревать, что он лжет. «Уважаемый Даос Хань, ты только что вернулся, так почему бы тебе не отдохнуть и пока никуда не ходить?» Внезапно сказал Мо Цзиньли с немного странным выражением лица. Глава 2259. Талисман Молни Сансен. Что ты имеешь в виду, брат Мо? Хань Ли сразу понял, что в словах Мо Цзиньли есть скрытый смысл. Следующее небесное испытание брата О скоро наступит, и нам придется помочь ему в этом, вздохнул Мо Цзиньли с мрачным выражением лица. Выражение лица Хань Ли слегка изменилось, когда он услышал это, и он сразу же повернулся к патриарху Осяа. «Это правда, дедушка». Улыбка Серебряной Луны также мгновенно исчезла, а ее лицо слегка побледнело. «Хе-хе, моя небесная скорбь должна была наступить более 1000 лет назад. Она была отложена до этого момента только потому, что я принял некоторые особые меры. В результате эта небесная скорбь будет еще более страшной, чем могла бы быть в противном случае. Однако с самого начала у меня никогда не было большого шанса преодолеть это несчастье, поэтому польза перевешивала последствия. За этот период времени Линер достигла стадии интеграции тела, а уважаемый Даос Хань стал новой опорой для двух наших рас, так что теперь я могу идти без каких-либо сомнений, усмехнулся патриарх Осяа. «Значит, ты сделал это ради меня», — сказала Серебряная Луна дрожащим голосом. «Не совсем. Даже если бы тебя не существовало, я бы все равно принял такое же решение, чтобы быть рядом и защищать наши две расы от вторжения расы старших дьяволов», сказал патриарх Осяа, встряхивая руками и головой. Однако Серебряная Луна покачала головой, явно не доверяя такому объяснению. «Неужели у тебя нет никакой надежды преодолеть эту небесную скорбь, уважаемый Даосо? Если тебе нужны определенные сокровища, я могу попытаться найти их для тебя», сказал Хань Ли, плотно нахмурив брови. «Если бы я не отложил это бедствие, у меня все еще был бы примерно 10% шанс преодолеть его, но теперь эта вероятность упала до менее 5%. Что касается сокровищ, я уже подготовился. Конечно, есть несколько, которых я до сих пор не нашел, но найти их всегда будет непросто, поэтому я не слишком зациклен на этом», вздохнул патриарх Осяа. «Менее 5% — это слишком мало. Нет ли способа увеличить эту вероятность, дедушка?» Спросила Серебряная Луна, и на ее глазах навернулись слезы. Если бы этот ученик уважаемого Даоса Ханя с рецессивным молниеносным духовным корнем был существом стадии Великого Вознесения, с его помощью эта вероятность была бы увеличена примерно на 10%, но в том виде, в каком он сейчас находится, от него не будет никакой пользы, ответил патриарх Осяа. Лицо Серебряной Луны побледнело еще больше, услышав это. Хань Ли и Мо Цзиньли тоже могли лишь обменяться смиренными взглядами. Возможно, им удалось бы поднять базу совершенствования Хай Юэтяня до стадии интеграции тела за короткое время, но было совершенно невозможно помочь ему достичь стадии Великого Вознесения в такой короткий срок. Что касается крайних гор Ханьли, они были очень эффективны против бедствий небесных молний, но они уже были полностью очищены, поэтому он не мог одолжить их никому, даже если бы захотел. Есть одна вещь, которая может увеличить ваши шансы на преодоление небесной скорби на целых 20%, внезапно сказал Мо Цзиньли. «Что такое, старший Мо?» Услышав это, в глазах Серебряной Луны сразу же появился обнадеживающий взгляд. В то же время на лице патриарха Сяо появилось удивленное выражение, указывающее на то, что он никогда раньше не слышал, чтобы Мо Цзиньли упоминал об этом. Вместо того, чтобы напрямую ответить на вопрос Серебряной Луны, Мо Цзиньли спросил:
Вы слышали о патриархе Шисены, верно, Каллигадоса Сяа? Конечно. Разве он не из великой стадии вознесения расы облачных курганов вошел вместе с нами в первоначальное запечатанное место? Я говорил с ним однажды, но разве он не погиб в древней печати в конце? Что это значит? Почему вы про него вспомнили? Спросил патриарх Осяа. Патриарх Шисинь не обладал никакими сокровищами, которые могли бы противостоять небесной скорби, но он знал о таком сокровище, и это сокровище должно быть в расе духов, объяснил Мо Цзиньли. Прежде чем войти в царство старших дьяволов, эти иностранные существа стадии Великого Вознесения какое-то время оставались в состоянии духовной охоты, так что эта информация, скорее всего, достоверна. Но что именно это за сокровище, о котором ты говоришь, брат Мо? Спросил патриарх Осяа. Я имею в виду талисман Молни Сенсен, наконец сказал Мо Цзиньли. Выражение лица патриарха Осяа резко изменилось, когда он услышал это. Что? Разве это не талисман, который можно найти только в царстве истинных бессмертных? Неужели в нашем царстве действительно есть такой талисман? Хань Ли тоже был ошеломлен этим открытием. Талисман Молни Сенсен был одним из очень немногих видов сокровищ, которые могли противостоять небесной скорби стадии Великого Вознесения, поэтому он был широко известен во всех сферах. Однако это было одноразовое сокровище, и всегда говорилось, что только истинные бессмертные царства истинных бессмертных смогут усовершенствовать такие талисманы, поэтому никто никогда их не видел. Таким образом, с течением времени даже большинство существ в стадии Великого Вознесения постепенно разуверились в том, что такие талисманы можно найти в нижних мирах. Поэтому для патриарха Осяа, естественно, было очень приятным сюрпризом услышать, что этот талисман можно найти в соседней расе духов. Теоретически, в нижних мирах не должно быть никаких талисманов Молни Сенсен, но патриарх Шисинь видел талисман лично, и я могу гарантировать вам, что его информация достоверна. Что касается того, почему это так, боюсь, и я не могу этого раскрыть, сказал Мо Цзиньли с многозначительным выражением лица. В таком случае, я уверен, что эта информация заслуживает доверия, но почему патриарх Шисинь не попытался получить эти талисманы для себя? Я не хочу упустить такое бесценное сокровище, сказал Мо Цзиньли, нахмурив брови. Действительно, я бы тоже сделал все, что в моих силах, чтобы получить такое сокровище, если бы я его обнаружил, согласился Хань Ли. Дело не в том, что патриарх Шисинь не пытался получить сокровище, он уже заключил соглашение с владельцем талисманов, и как только он вернется в царство старших дьяволов, он выполнит соглашение и получит талисман, сказал Мо Цзиньли с улыбкой. Даже патриарху Шисинь пришлось заключить соглашение с этим духом. Кто это? Пока патриарх Осяа говорил, на его лице появился намек на настороженность. Кто еще это мог быть? Мо Цзиньли вздохнул с кривой улыбкой. Услышав это, на лице Серебряной Луны появилось озадаченное выражение, но тут же ей в голову пришла мысль. Тем временем Хань Ли внезапно усмехнулся. «Вы, должно быть, имеете в виду духовного монарха». Услышав это, патриарх Осяа и Мо Цзиньли обменялись быстрыми взглядами, и последний кивнул в ответ. «Я действительно имею в виду духовного монарха. Он владеет талисманом Молни Сенсен, и, похоже, у него их больше одного». Больше одного. Патриарх Осяа был очень озадачен, услышав это. Согласно соответствующим томам, независимо от того, сколько талисманов Молни Сенсен у человека было, только один можно было использовать для каждой небесной скорби. Я слышал кое-что о духовном монархе, но знаю о нем не так уж много. Кажется, что вы оба очень настороженно относитесь к нему, заметил Хань Ли, слегка сузив глаза. Это преуменьшение. Если возможно, мы с братом предпочли бы никогда не общаться с этим старым монстром, ответил Мо Цзиньли с кривой улыбкой. А почему? Спросил Хань Ли. Духовная раса — небольшая раса, и ее общая сила вполне может уступать объединенной силе наших человеческих и демонических рас, но духовный монарх, скорее всего, прожил более миллиона лет, объяснил патриарх Осяа. Миллион лет? Как это возможно? Хань Ли был действительно ошеломлен, услышав это. Хе-хе, у меня была точно такая же реакция, когда я впервые услышал об этом, усмехнулся Мо Цзиньли. Если духовный монарх действительно прожил более миллиона лет, то количество небесных скорбей, которые он, должно быть, пережил, Хань Ли не закончил свое предложение, но то, что он пытался передать, было очевидно для всех. Я не знаю об этом, никто не был свидетелем того, как духовный монарх преодолевал скорби, и не слышал никаких новостей о его преодолении скорбей. Некоторые люди говорят, что духовный монарх — это особое существо, которое испытывает небесные скорби только один раз в 100 тысяч лет, в то время как другие предполагают, что титул духовного монарха уже несколько раз тайно передавался. Что касается того, какая из этих теорий верна, никто на самом деле не знает, сказал патриарх Осяа. Если он действительно прожил более миллиона лет, то даже мне придется относиться к нему с большой осторожностью, сказал Хань Ли с задумчивым выражением лица. Одно можно сказать наверняка.
Аура и внешний вид духовного монарха оставались неизменными в течение последнего миллиона лет, согласно описаниям прошлых существ в стадии Великого Вознесения наших двух рас. К счастью, новым духовным существам чрезвычайно трудно рождаться. Поэтому, даже если духовный монарх обладает непостижимой силой, он не может расширить текущую территорию духовной расы. Кроме того, духовный монарх очень загадочный человек, и он редко когда-либо участвовал в битве в течение последнего миллиона лет, добавил Мо Цзиньли. Похоже, что этот духовный монарх действительно очень загадочный. Знаете ли вы, какую сделку патриарх Шисинь заключил с духовным монархом в обмен на этот талисман Молни Сансен? Спросил Хань Ли. Боюсь, это единственная информация, которую мне не удалось собрать. Все, что я знаю, это то, что духовный монарх попросил патриарха Шисиня сделать для него что-то очень опасное. В противном случае он бы не обещал патриарху Шисиню талисман Молни Сансен в качестве компенсации, ответил Мо Цзиньли. Глава 2260. Новое путешествие. Хань Ли и патриарх Ся были очень удивлены, услышав это. Если бы не травмы, которые я получил в царстве старших дьяволов, я, скорее всего, нанес бы визит духовной расе, как только вернулся из царства старших дьяволов, сказал Мо Цзиньли с ироничной улыбкой. Почему ты не сказал мне об этом раньше, брат Мо? Если бы мы объединили наши силы, возможно, мы смогли бы получить талисман Молни Сансен от духовного монарха, сказал патриарх Ся, слегка нахмурив брови. Какая польза от этого? Вы также получили несколько травм в царстве старших дьяволов, и ваши небесные скорби были неизбежны. Если бы ваши травмы еще больше усугубились во время нашей конфронтации с духовным монархом, мы, вероятно, были бы в равных условиях. А это худшая форма, чтобы преодолеть скорбь даже с одним из этих талисманов. Однако теперь есть некоторая надежда, ведь уважаемый Даос Хань вернулся. Если я не ошибаюсь, аура уважаемого Даоса Ханя стала еще более непостижимой по сравнению с тем, что было до того, как он вошел в царство старших дьяволов. Если он готов отправиться в путешествие со мной, возможно, мы сможем получить несколько талисманов Молни Сансен от духовного монарха, сказал Мо Цзиньли. Что? Ты хочешь поучаствовать в охоте духов вместе с уважаемым Даосом Ханем? Выражение лица патриарха Ося слегка изменилось, когда он услышал это. Правильно. В сопровождении уважаемого Даоса Ханя духовный монарх не посмеет замышлять заговор против нас, даже несмотря на то, что отношения между духовной расой и нашими двумя расами довольно натянуты. Вдобавок ко всему, рано или поздно нам придется совершить это путешествие. В конце концов, мои небесные скорби тоже не за горами, и я также не очень уверен, что смогу их преодолеть. Кроме того, талисман Молни Сансен будет очень полезен и для уважаемого Даоса Ханя. Кто знает, сможет ли это спасти вас во время будущих небесных скорбей, сказал Мо Цзиньли. На лице патриарха Ося появилось нерешительное выражение, и он ничего не сказал в ответ. Старший Мо, если эти талисманы действительно так ценны, то задача, которую хочет выполнить духовный монарх, скорее всего, будет чрезвычайно опасной, предупредила Серебряная Луна. Мо Цзиньли, похоже, уже обдумал это и ответил. Естественно, заключать сделку с духовным монархом будет опасно, но такие культиваторы, как мы, постоянно живут на острие ножа и беспокоятся о небесных скорбях. Поэтому, если риск действительно слишком велик, то я могу попытаться выполнить задачу самостоятельно. Услышав это, Серебряная Луна бросила взгляд на Хань Ли, затем повернулась, чтобы посмотреть на патриарха Ся, и на ее лице появилось сложное выражение. Если мы сможем получить талисман Молни Сансен, насколько это увеличит шансы уважаемого Даоса Ся преодолеть свою следующую небесную скорбь? Спросил Хань Ли. По крайней мере 15%, кратко ответил Мо Цзиньли. Патриарх Ося промолчал, явно соглашаясь с этой цифрой. Это значительное улучшение. Уважаемый Даос Ося, как долго вы сможете откладывать свою небесную скорбь? Спросил Хань Ли. Максимум еще 10 лет, дольше этого я продержаться не смогу, ответил патриарх Ося. 10 лет должно быть более чем достаточно, сказал Хань Ли, и в его глазах появился решительный взгляд. Получение талисманов Молни Сансен было бы очень полезно для всех нас троих и могло бы спасти уважаемого Даоса Ся от потенциально ужасной ситуации, поэтому у меня нет причин не отправляться в это путешествие. Вот, брат Мо, Хань сказал ли с улыбкой, взмахнув рукавом в воздухе, посылая шар белого света прямо в Мо Цзиньли. Мо Цзиньли рефлекторно поймал полосу белого света и обнаружил, что это был маленький белый пузырек, источавший слабый медицинский аромат. Эти таблетки очень эффективны для выздоровления. Примите эти таблетки и уединитесь на год, и вы полностью оправитесь от травм. Когда это время придет, нет никаких сомнений, что мы сможем пойти и увидеть духовного монарха, сказал Хань Ли. Прими мою благодарность, брат Хань.
Мо Цзиньли был в восторге, услышав это, и немедленно открыл флакон, чтобы проверить его содержимое своим духовным чутьем, прежде чем убрать его. Если бы у него был доступ только к обычным таблеткам, то восстановление после травм заняло бы в несколько раз больше времени. После этого Хань Ли повернулся к патриарху Осяа и сказал: «Уважаемый Даосо Сяа, если я не ошибаюсь, ваши раны кажутся гораздо более серьезными, чем у уважаемого Даоса Мо. Кажется, даже ваша душа была ранена. Когда я был пойман в ловушку древней печати, я стал жертвой внезапного нападения нескольких чрезвычайно сильных насекомых, в результате чего моя душа была повреждена. Мне потребуется еще некоторое время, чтобы прийти в себя, и я не на 100% уверен, смогу ли я полностью выздороветь перед небесной скорбью. Если я не смогу, то мои шансы преодолеть небесную скорбь будут даже меньше 5%, вздохнул патриарх Осяа. Это правда, дедушка. Серебряная луна была в смятении, услышав это. Зачем мне лгать о чем-то подобном? Патриарх Осяа смиренно вздохнул. Серебряная луна немедленно повернулась к Хань Ли с настойчивым выражением лица. «Брат Хань, у тебя есть». Хань Ли поднял руку, чтобы прервать ее, прежде чем вызвать несколько флаконов разных цветов, а затем бросил их патриарху Осяа. «Будьте уверены, у меня есть несколько таблеток, которые могут исцелить и духовные травмы». «Спасибо, брат Хань, я знал, что у тебя найдется способ». Серебряная луна была в восторге, услышав это, и ее глаза наполнились благодарностью, когда она оценила Хань Ли. Глаза патриарха Осяа загорелись, когда он поймал флаконы, и он также в экстазе выразил свою благодарность Хань Ли после изучения содержимого флаконов. «Ха-ха, похоже, мы оба становимся еще более обязанными уважаемому Даосу Ханю». Усмехнулся Мо Цзиньли. «Именно благодаря вашей помощи я оказался там, где нахожусь сегодня. Я просто отплачиваю вам за доброту, которую вы мне оказали. Как только брат Мо выздоровеет от травм, мы отправимся на духовную охоту и постараемся получить несколько талисманов молнии Сансен. Что касается коллеги Даоса Сяа, вы просто беспокойтесь о том, чтобы выздороветь и подготовиться к преодолению вашей скорби. Как только мы получим талисманы, мы немедленно вернемся, чтобы не пропустить ваши скорби», — сказал Хань Ли. Патриарх Осяа вздохнул, поднялся на ноги и сложил кулак в формальном приветствии Хань Ли и Мо Цзиньли. «Я обязательно запомню это, но если это невозможно, то, пожалуйста, не форсируйте этот вопрос. Всего в наших двух расах есть только 3 существа стадии Великого Вознесения. Это было бы чрезвычайно тяжелым ударом, если бы что-то случилось с любым из нас. Даже если я получу талисман молнии Сансен, мои шансы преодолеть следующую небесную скорбь все еще довольно низки, поэтому не стоит слишком сильно рисковать». Хань Ли поспешно поднялся на ноги, чтобы ответить на приветствие, в то время как Мо Цзиньли остался сидеть и усмехнулся. «Ха-ха, я делаю это не для тебя. Возможно, я даже не захотел бы совершить это путешествие, если бы не услышал, что было несколько таких талисманов». Благодарность в глазах патриарха Осяа ничуть не уменьшилась, когда он услышал это. «Мы знаем друг друга десятки тысяч лет. Ты думаешь, я не могу понять, когда ты шутишь?» Мо Цзиньли просто улыбнулся и промолчал. «Если подумать, вы, должно быть, пытались подвести меня к этой теме разговора, говоря мне, чтобы я отдыхал и оставался в нашей человеческой расе. Похоже, ваша забота обо мне не была искренней». Хань Ли внезапно сказал с забавной улыбкой. Услышав это, на лице Мо Цзиньли появилось неловкое выражение, а цвет лица Серебряной Луны, наконец, вернулся. Она очень надеялась, что Хань Ли и Мо Цзиньли смогут добыть талисман молнии Сансен, чтобы у ее дедушки было больше шансов преодолеть свою следующую небесную скорбь. После этого они начали обсуждать некоторые темы, касающиеся восстановления двух рас. Хань Ли был проинформирован о том, что за последние годы усилий ущерб, нанесенный дьявольским вторжением, был в основном устранен, и что среди двух рас появилось также несколько чрезвычайно талантливых молодых культиваторов. Хань Ли, естественно, был весьма заинтригован этим и задал несколько важных вопросов. Таким образом, обсуждение продолжалось почти полдня, прежде чем все разошлись. Той ночью Хань Ли воссоединился со своими учениками в пещере на священном острове, наполненной чрезвычайно обильной духовной ци.